Мы, Андрей и Оля, в июне 23 года отправились в увлекательное путешествие на автодоме вокруг света, начав с Беларуси. Мы проехали 12 стран Северной Европы, а затем переправили наш автодом на корабле в Южную Америку. В настоящее время мы находимся в Центральной Америке и планируем продолжить наше путешествие до Аляски. Мы будем рады, если вы отправитесь в увлекательное приключение вместе с нами, подписавшись на наш канал. Привет, друзья! Чтобы путешествовать из Южной Америки в Северную, мы отправили свой автодом из Колумбии в Панаму на корабле, а сами полетели на самолете. Почему нужно отправлять машину на пароме, а не ехать по суше? Дело в том, что в этом месте находится так называемый Дарвинский пробел. Участок суши с непроходимыми джунглями и болотами. 100 километров, которые разделяют Колумбию и Панаму. Это белое пятно на всем протяжении самой длинной в мире дороги Панамерикана. На этом участке можно построить, конечно, дорогу, но раньше ее не делали, потому что технически было сложно, а сейчас не делают по другим причинам. Во-первых, этот участок находится под охраной ЮНЕСКО, на нем располагается 2 национальных парка и проживает несколько племен, которые не хотят видеть чужаков на своей территории. Но одной из главных причин является то, что вероятность наркотрафика из Южной Америки в Северную значительно увеличится, и его будет сложнее контролировать. После 10 месяцев незабываемого путешествия по Южной Америке мы добрались до нового континента – Северная Америка, и начали наше путешествие с Панамы. Приземлившись в аэропорту, мы с легкостью заказали Uber и помчались в сердце Панама-Сити. Заселившись в уютный отельчик, мы не смогли удержаться от волнения и сразу же ворвались на улицы города, жаждущие изучить его невероятную историю, захватывающие контрасты между исторической частью и современными небоскребами. Панама-Сити очаровывает своей культурной смесью, где старинные улочки соседствуют с ультрасовременной архитектурой. Каско-Вьеха – исторический район Панама-Сити, район, считающийся объектом всемирного культурного наследия ЮНЕСКО, ведет свою историю с 1673 года и отличается оживленными площадями и живописными мощенными кирпичом улицами, окруженными красочными зданиями. Вот так плетут из соломы Панамы. Они довольно недешевые. Что-то он сейчас объявил за по $70. Ну, только такой фирменный магазин. Это мы поищем чуть попроще. Современная столица Панамы после Южной Америки порадовала нас количеством небоскребов. Особенно понравилась спиральная башня Революции, а также набережная Авенида Бальбоа, откуда открывается великолепный вид на Тихий океан и множество кораблей, стоящих на рейде. Панама-Сити сегодня является второй по величине после Гонконга офшорной зоной в мире. Доброе утро, друзья! Сегодня мы уезжаем из этого милого отеля. Оля сделала завтрак, а едем мы забирать автобус. Документы все готовы. Надо только приехать в порт и встретиться с агентом, который передаст ключи и автобус. Все. А сейчас покажу вам место, где мы жили 3 дня. Как я уже говорил, это частный большой дом. Это зал. Все как дома, короче. И вот комнаты у каждого. Тут, наверное, штук 5 дверей с комнатами. Ну все, вперед. Приятного аппетита нам. Чтобы забрать автобус из порта, нам необходимо было доехать до города Колон, что заняло примерно час. Таким образом, мы пересекли Панаму, перемещаясь с Тихоокеанского побережья на Атлантическое. Забирать автобус мы поехали вместе с нашими попутчиками из Бразилии. Обзор их автодома смотрите на нашем канале. Весь процесс занял около 1,5 часов, а общая стоимость перевозки составила чуть больше $4000. Я очень рад, что не стал запихивать свой автодом в контейнер. Пришел забирать свой автобус. На территории снимать нельзя, но отсюда можно. Что могу сказать? Автобус доехал в целости и сохранности. Все нормально, все вещи на месте. Сейчас поедем разбирать эту стенку.
и в магазин за продуктами. И на океан. Вперед по Северной Америке. Панама зовет. Мы заехали на заправку, где дизель стоит 80 центов за литр. В Панаме полная привязка к доллару, поэтому оплачивать можно американской валютой без каких-либо проблем. После заправки мы направились на мойку, где тщательно очистили машину от возможной соли, так как автобус доставляли морем. И, наконец, мы отправились к Карибскому побережью. В приложении Overlander мы нашли место для ночевки, которое нам очень понравилось. Оно располагалось прямо у воды. Было не жарко и комары не беспокоили, что после Колумбии стало настоящим преимуществом. Неподалеку находились рыбаки, у которых можно было купить свежую рыбу. Мы решили осмотреть местность с высоты и запустили дрон. Сверху увидели несколько потопленных яхт, которые, вероятно, стали жертвами очередного урагана. Подобные явления не редкость в этом регионе. Вот в этом удивительном месте мы простояли 2 дня. Хозяйка Марсела сдает домики. У нее здесь вот сколько домиков. И место для кемперов. $15 в сутки стоит. Но мы хотели 1 ночь, но провели 2. Так понравилось. Водичка чистейшая, прозрачная. Красота. Добываем кокосовый сок. Сидим вечером вот телевизора, пожалуйста. Пирог приготовили. Клево. Мы тут заряжаем свой ноутбук. Вот, все клево. Оп, еще не зарядился. Вот так вот мы стоим, сидим. Отдохнувшие, полные энергии, мы отправились в район беспошлинной торговли. Панама, известная своей офшорной зоной, предлагает магазины, где можно приобрести товары без налогов. Мы ожидали, что это место нас порадует обилием товаров и привлекательными ценами, но все оказалось гораздо прозаичнее. Огромный район с несколькими кварталами магазинов, предлагающих устаревшие товары с минимальным ассортиментом. Панама славится своими свежими уловами и рыбными рынками. Это настоящая находка для любителей морской еды. Местные рынки восхищают своим разнообразием. Очень свежая рыба, креветки, мидии и, конечно же, лангусты. Мы не могли устоять и приобрели несколько лангустов прямо с прилавка. На этом рыбном рынке также расположены уютные ресторанчики, где можно приготовить морепродукты прямо на месте. Мы встретили местных поваров, которые с радостью поделились своими секретами приготовления. Это было очень вкусно.
Как вы, наверное, знаете, главной достопримечательностью Панамы является Панамский канал. Это инженерное чудо, соединяющее Атлантический и Тихий океан, был построен в 1914 году. Канал сокращает путь для кораблей, которые должны были огибать Южную Америку через мыс Горн. Мы увидели шлюзы, которые помогают кораблям пройти этот канал. Но я видел шлюзы и поинтереснее, например, в Китае, где перепады между уровнями составляют десятки метров. Мы провели 3 недели в Панаме, после чего отправились в Никарагуа за визой в США. Я выехал на несколько дней раньше, чтобы встретить Олю в аэропорту Манагуа. Она летела из Панамы на самолете. По пути я сделал остановку в Коста-Рике, где несколько часов посвятил дайвингу, поплавал с акулами и черепахами, а затем продолжил свой путь к границе с Никарагуа. Ну все, погружаемся. После нашей встречи в Никарагуа мы отправились в путешествие по этой удивительной стране, известной своими величественными вулканами, живописными озерами и очаровательными колониальными городками. Первой нашей остановкой стало место на самом краю кратера потухшего вулкана, откуда открывался захватывающий вид на окружающие пейзажи. Переночевали, значит, мы 3 дня на вулкане и поехали обратно. И вот ночью были сильные дожди, дорогу размыло, и здесь крутой подъем. Даже на мотоцикле он спуститься не может нормально. Ну, короче, подняться мы не можем. Встали. Мы тут не одни, там еще одна машина стоит. Ждем, кто нам может помочь. Ну, с его машиной еще более-менее понятно, а кто мою потащит, и это не ясно. Ну вот, посмотрим, чем все закончится. Приехал пикап, но он тут тоже ничего сделать не может особо. Так же буксует, как и мы. Поэтому на склоне в грязи очень сложно. Вот так мы тут стоим. Ждем большой трактор. События начинают развиваться стремительно. Приехал погрузчик, так как у второй машины нет крючка. То есть он сломан там, короче, они говорят, что невозможно его подцепить, и надо только затаскивать на погрузчик. И вот он уже здесь, и вот они пытаются с того места вытянуть трос, чтобы он достал до сюда. Посмотрим, насколько им это все удастся. Нам очень повезло, что ребята на машине говорят по-английски, иначе бы мы тут застряли навеки вечные. Они сказали, что нас не бросят и обязательно помогут. Но сначала вытащат их. Интересно, за что они будут привязывать, так как у него эта пипочка, которая у меня воткнута, отсутствует. Ищет, за что зацепить. И вызвали свою страховку, чтобы те видели, как это делается, что в случае чего предъявить. Зацепил, наверное, за выхлопную трубу. Сейчас посмотрим, как они будут вытаскивать отсюда. Процесс пошел. Причем машина находится за поворотом. Сейчас как все порвалось, надо уходить отсюда. Так, попытка номер 2. Притащил цепь. Сейчас посмотрим. О, тащит. Тащит. О, нормально. Нормально. О, снова порвалась. Попытка номер 3. Короче, он разогнался и смог заехать за поворот. И теперь его можно нормально затянуть на погрузчик. Сейчас будут нас вытаскивать.
За час, пока мы ждали помощи, дорога немного подсохла, и вытащить нас не составило большого труда. Никто не хотел брать с нас деньги, но мы все же отблагодарили их за доброту. Город Манагуа – это столица Никарагуа. Он расположен на побережье озера Манагуа возле спящего вулкана Маматомба. Поскольку город расположен в сейсмически активной зоне, он многократно страдал от стихийных бедствий. Так, он трижды частично разрушался из-за сильных землетрясений, пострадал от наводнения, а также многие исторические здания перестали существовать из-за страшного пожара. Нам понравилась центральная часть города, протянувшаяся вдоль озерного берега. Там находится парк, а рядом с парком раскинулась центральная площадь столицы – Пласа де Революсьон. На площади Революции расположены Национальный дворец, Кафедральный собор и ратуша. Также мы поплавали в бассейне под открытым небом. Мы связались с нашими бразильскими друзьями и отправились к другому вулканическому озеру, которое пользуется популярностью как среди местных жителей, так и среди туристов и имеет удобные места для автодомов. Приехав сюда, мы и представить не могли, что это живописное место станет нашим домом на следующие 2 месяца в ожидании американской визы. Друзья, мы в Никарагуа, в городе Гранада. Есть аналогичный город Гренада в Испании. Вы, наверное, знаете стих такой: «Гренада, Гренада, Гренада моя». Светлов написал, Михаил Светлов. Корабль такой был, кстати, название корабля в фильме «Бриллиантовая рука». Так вот, мы в Гранаде. Этот город считается один из таких исторических в Никарагуа. На улице очень жарко, но деваться нам некуда. У нас еще уйма времени. Где-то часа 2-3 мы проведем в этом городе и поедем дальше на вулканы. Там прохладней и интереснее. Вперед! Гранада – самый популярный среди туристов и путешественников город в Никарагуа. Как говорят местные жители, Гранаду не любит даже дьявол. Причина – непереносимая круглогодичная жара. Когда на территории всей страны идут дожди, в Гранаде сияет солнце. Почему-то именно Гранада является никарагуанской путешественнической меккой. Колониальный город с красивыми зданиями и лошадьми на центральной улице привлекает туристов со всего мира. В этот колониальный колоритный город невозможно не влюбиться. Его отреставрированные церкви, архитектура и атмосферный уют создают неповторимое ощущение времени. Каждый уголок Гранады дышит историей, привлекая путешественников со всего мира. А далее мы направились в удивительное место, озеро, в центре которого расположился уникальный остров Амитепе, образованный 2 вулканами – Консепсион и Мадерас. Чтобы добраться до острова, мы приехали в порт и переправились на пароме. Путь до Амитепе занимает примерно час. Озеро Никарагуа – крупнейшее пресноводное озеро Центральной Америки и одно из немногих мест в мире, где обитают пресноводные акулы. Живописные пейзажи, уникальная флора и фауна делают это место поистине волшебным. Переночевав в отеле, который предоставляет места для кемперов, и насладившись красивыми видами на вулканы озера, мы двинулись в парк Чарко-Верде. Это экологический заповедник площадью 20 гектаров тропического леса, который является домом для многих видов птиц и животных.
В заповеднике находится мистический пруд Чарка-Верде. Он имеет изумрудный оттенок из-за обилия водорослей. Легенда гласит, что это было место, которое древние индейцы использовали для жертвоприношения своим богам. Прогулка по парку заняла 1 час, и за это время мы увидели красивых бабочек, сороку голубого цвета, которая обитает в этих местах, и обезьян-ревунов. Это место оказалось настоящим уголком природы, где царит удивительная атмосфера. Мы остались ночевать прямо возле этого парка. А на утро нас разбудил рев обезьян, которые мигрировали прямо над нашей машиной. Целыми семьями с детьми они пересекали пространство, и мы насчитали более 50 особей. Это зрелище было не только шумным, но и поистине завораживающим, погружая нас в атмосферу дикой природы. Смотрите, что мы здесь встретили. Буханку на немецких номерах. Сейчас постараемся найти владельцев. Ну что, мы нашли хозяев этого автодома. Это пара немцев из Баварии. Они заказывали его в Германии. И им привезли из России на заказ эту буханку. Сейчас я вам расскажу немножко поподробнее о них. Обошлась им в Германии эта машину в 20 тысяч евро. Они ее переделали. Немножко внутри сделали спальные места. Сделали сверху подъемную крышу. Ну и всякие по мелочи детали. Так что очень довольны. Проехали уже почти всю Северную Америку на ней. Они приобрели эту машину в 2020 году и отправились в путешествие по Европе, где с удивлением осознали, что купили не просто транспортное средство, а объект нескончаемого интереса. Люди постоянно обращали на них внимание, подходили и расспрашивали о такой необычной машине. В путешествиях по Америке они взяли с собой множество запасных частей, но, к счастью, больших технических проблем не возникло. Единственной трудностью является нагрев двигателя при подъеме в гору. Однако они поставили дополнительные устройства, которые помогают снизить температуру. В остальном автобус проявил себя великолепно. Его проходимость была просто впечатляющей. Такие характеристики есть не у каждой машины. Название буханка им знакомо, и они передают привет тем, кто ее создал, а также всем нашим зрителям. Beneath the stars, beneath the skies, in darkest darkness, so brightest light, I'm calling out for you. В заключение можем сказать, в Никарагуа есть что посмотреть. Здесь 19 вулканов, острова посреди озер, 2 океана, карибские пляжи. Найдутся даже места для серфинга. Колоритные колониальные городки, приветливые жители, а возможности для экотуризма и отдыха на природе хоть отбавляй. В те дни, когда мы ездили в столицу в Манагуа, мы заходили в гости к нашим никарагуанским друзьям, пробовали их местную кухню и устроили с ними вечер белорусской кухни. Оля решила побаловать нас белорусской кухней. Драники, соус, сделай салат, котлеты пожарила. Вот такая вот у нас сегодня вечеринка. Как ты думаешь, Оль, удивишь наших друзей белорусской кухней? Ну, я надеюсь. Конечно же. Они такого не видели. Вот тут уже накрываем на стол. Так что небольшая пирушка. Жалко, пока нет еще повода. Мы не получили наши документы. Но без повода тоже прекрасно можно посидеть. ¿Qué será? ¿Qué será?
Что касается визы в США, мы ее еще продолжаем ждать.